Йоу, ребята, всем привет! Вы на канале Симба Симбочный. И сегодня с вами я буду играть в режим Китти. Да, задача мышей. Сделать все задания и выйти через выход. Задача кота — поймать всех мышей. Ну что ж, погнали. Такс. Давайте посмотрим, что у нас тут в спальне. Так. Ага, как всегда, все залутали. Где котик? Котика нету. А нет, котик есть. Топ. Тут ключа нету. Сейчас. Пойдемте дадим одному тому беленькому человечку. Ключик. Ладно, сейчас он пойдет заправлять, а я пока что пойду открою проход. Китти, надеюсь, не там, да? Да, надеюсь. Не-не-не-не-не-не. Такс. Возьмем вот эту коробочку. Так, пойдемте. Угу. Ой, застряли. Такс. Угу. Сюда. Опа. Хоп. Зачем здесь канистру оставили? Ладно, пойду пока что карточку ставлю. Пойдемте быстрее, пока кот за нами не увязался. Надеюсь, я котом не буду. Очень надеюсь. Так, я пошла за синенькой колбочкой заодно. Вот сейчас мы поможем ему взять. Осталось совсем чуть-чуть. Теперь ему осталось только открыть, а мне карту вставить. И выход открыт. Ну что, ребята, первая катку мы выиграли. Да, в этот раз выиграли мы, мышки. Ну, вернее, там некоторые мышки были. Ну, вообще, выиграли мы. Да, вот, 102. А тот мышонок, который взял это уточку-то, он получил на 100 рублей больше. А вернее, 202. А возможно, и 229. Так. Ну вот, в принципе, у меня вот такой вот Китти. И такой же мышонок. Еще у меня много эмоций есть. Ну вот. Советую вам, кстати, тоже поиграть в этот режим. Это очень интересный режим, я вам сразу же скажу. Очень интересно убегать, смотреть, следить. Вот, например, как я сейчас слежу. Вот. За кота, но если честно, мне за кота не очень нравится играть. Ой. Потому что он не везде влезает. А мышки везде влезают. И намного интереснее. Кот просто ловит, а мышки выполняют задания, берут, ищут. Так что... Что он хочет сделать? Только не говори, что хочешь мышеловку поставить. А нет, не хочет. Странный какой. Вот поймал. Тут у нас еще один мышонок есть. Вроде... А, вот, второй.
Ну, короче, сейчас вот этого мышонка должны... Кот глупый или нет? Он, по-моему, глупый. Либо они союзники, либо они затимились, либо я не знаю что. А либо он для него невидимый, возможно. Хотя не знаю. Откуда у него утка? Не понял сейчас. О, баю-баюшки, баю. Тупой кот. Глупый кот. А ты, мышонок, лучше уходи. Странно, почему он его не ловит? Очень-очень странно. Да выходите вы уже, надоели. Ужас. Спустя 3 года эта катка закончилась. Слава тебе, Господи, наконец-таки. Ладно, игрок. Нет, только не бот, я вас прошу, умоляю. Но тут безвыходно. Ну ладно, бот так бот. Ну ладно, надеюсь, хотя бы легкого выберут, а не жесткого. Ну, вернее, я имею в виду уровни. Вот легкий, только не жесткий. Почему? Нет. Я вас... Вот легко. Фух, повезло. Знаете, почему мне бот не нравится? Наверное, потому что он не спит. Вот из-за этого. Как хотите, но я пойти там. А куда бот ушел? Где он? Ну ладно. Вот это вот меня и бесит. То, что он самый неожиданный момент. Да и к тому же, это же бот. Он сначала он делает вид, то, что типа он не знает, а на самом деле он знает. Ужас. Пипец. Просто полный глобальный пипец. Господи, что ж ты меня так пугаешь? Ну, хорошо, подождем. Вот видите, вот из-за этого я бота не люблю. Он лучше ловит. Вроде бы. Ребята, нас сейчас освободят. Уи, ура! Я кота вижу. Да какого фига? С какого перепуга? Вот с какого перепуга? Ладно, потом за этой карточкой схожу. Просто быхты. Фу, слава богу, оторвалась. Слава тебе, Господи. А чего на чердак, кстати, никто не пошел? Или пошел? Ну, все. Вот, надо было идти на чердак, а вы не пошли. Глупые какие. Или пошли, но дверь все закрыли. Но это не точно. Там доска есть? Да, блин. Блин, я бы взяла, но не успела. Просто быхты. Быхты. Бежим. Быхты. Так, осталось последнее. Если что, быхты это на украинском бежать, наверное. Ну, просто я на переводчике смотрела, вроде бы, да. Вроде бы. Нет. Блин. Почему именно за мной? Вот, о, пипец. Это просто глобальный пипец. Ну ладно, я его легко перехитрю. Я же маленький шпион. Черно-белый шпион, пока он там 2 года будет лазить. Так. Тук-тук-тук. Тик-тик-тик. Топ-топ-топ. Так, тук, тип, топ, тик, так, топ. Ладно, не обращайте внимания, мне просто скучно.
Найс. Все, я сейчас ставлю карту и будет просто найс. Угу. Нужно найти еще лом. Лом. Я пошла за ломом. Надеюсь, он там лежит, а не у кого-то там будет. О, заодно посмотрю ключ кое-где. Да уж, сложно. Сложно. Все очень сложно. Ой. Ого, фига себе, прикольная. Мышеловки. Ой. Ну а что, правда? Вот видите, он должен был заснуть, но он не спит. Бихты. Бихты. Надеюсь, его не будет тут. Надеюсь. А теперь бежим за ломом. Быстрей. Нет, так нечестно. Так нечестно. У меня канистра была. Вот как же я его ненавижу. Вот что за дебилы взяли и выбрали бота. А мы будем страдать. Ура! Аллилуйя! Просто бежи. Да ёпарас, это дебильный кот. Нафиг, чертям собачьим пошел. Где он? Ага. Бежим. Ужас. Просто ужас. Это глобальный ужас. Ладно, я пошла за канистрой. Где кот? Ну, вроде бы нету. Сейчас мы мышат освободим. Фига себе, тут много. Все, бегите. Уи, лом. Все, выход будет. Выход будет. Все, найс. Наконец-то. Ух ты, почти что не видно. Ну, почти, а почти не читается, так что видно. Все видно. О, там уже ломом открыли. Ну, все тогда, просто на выход. У меня есть еще 3 минуты, поэтому я могу... Хотя нет, не могу. Да ну, я лучше просто выйду. Зачем мне эта дебильная утка? Больно она мне нужна. Вжук. Там кот был. Страшно. Почему ты на выход не идешь, тупой мышь? Все. Ура! Мы на выходе. Ну и вот. И вторую катку мы тоже выиграли. Уи! Это просто ужас, как круто. Оп. Если хотите со мной подружиться и вместе со мной снимать видео, то кидайте в друзья. У меня, если что, там показан был ник, если хотите, конечно, но это не точно. Это все в ваших интересах. Ну вот так, ну что ж, ребята, всем пока.